PewDiePie! I'm so the beast! Здорово! С тобой Великий Обзор и... PewDiePie! Legends of the Bros. Короче, игра про пидорка, который занимает первое место на Ютубе, который, блядь, сынок ёбаного, блядь, гандона, которого, блядь, Google и вся херня. Короче... Что это такое? Игра про... PewDiePie, ёбаный урод. Про знаменитого, блядь, видеоблогера, которого дохуя бабла, блядь. И он, сука, не делится. Вот. Эту игруху надо играть на джойстике, поэтому я ее сейчас запущу на джойстике, блядь. Так. В общем, он, блядь, скидывает свое там видео, или что он там дрочит. О нем игру, блядь, замутили. Прекрасно, новое видео для загрузки, ха, интересно, сколько просмотров получится. И вот тут такие пидорасы будут, бочки, блядь. Все твои поклонники принадлежат нам, теперь твоя очередь попасть в бочку. Что, бочки? Вы никогда не захватите меня. И, короче, начинается, блядь, хуйня. Пиздит, пиздит. Все, игра началась. Собирать надо монетки, я уже первый уровень прошел, блядь, поэтому показываю, что тут делать. Под вот этими, сука, вопросами, блядь. О, ёбаный в рот, бабу нашел. И хуярить надо эти ёбаные бочки, блядь. Так. Иди сюда, Никогда не думал, что буду играть в игру про блогера. Вот тут такие вот гаврики, блядь, крабы, хуябы, блядь, всякая прочая шваль. Давай бери. Так. Потом туда сходим, Чё тут главное, блядь? Собираешь монеты и не ебёшь мозги, вот. Короче, они пытались замутить типа, блядь, Марио. Что-то типа. Марио. Это лучшее, что может быть. Да ёбаный свет. Гандон, откуда ты тут взялся, Так. Собираем все монеты и не ебем мозги. Все, забрал, запиздили. Продолжаем рыться, его шматье. Ебаный ты насрать. Да. Ключи от... Все, вставай! Сейчас начнем. На, сука.
Вот эта хрень, блядь, кислотная хрень. Ишь. Давай, утки. Так. Эй, блядь, упал, ебал. Еще раз упал, да что такое, а? Тихо, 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 воу, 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 воу. Воу. Торман, пух-прах, никогда. Давай быстрее, лети, лети. Там обезьяну эту зовут. Великий обзор, играет только лучший. Подписка, лайк, дизлайк. Ну и конечно же.